Стоять! А чё так кричать-то? Стою. Кошелек или жизнь? Так кошелек или жизнь? Ты давай определись. Кошелек. Или жизнь? Или жизнь. Или кошелек? Кошелек. Или жизнь? Или... Так, ты что начинаешь? Я на минуточку соловей-разбойник. Я еще как свистну. Ха, давай, свисти. Че давай? Че, я должен, что ли? А кто сказал сейчас свистну? Я тебя за язык не тянул. Так я и свистну. Ну так давай.